Вышли из зоны комфорта. Русский государственный музыкально-драматический театр на время сменил локацию и порадовал зрителей постановкой в горах, ну а точнее в Сосновом Бору. На территории лесопарковой зоны Лока-Рамхи прошел спектакль «Две стрелы» по пьесе Александра Володина. Срежиссировал все это действо Ахмед Льянов. С подробностями Хава Газикова. Детективная история про первобытных людей буквально оживает под открытым небом, напоминая кадры из фильма. События разворачиваются вокруг убийства, которое внесло смуту в обществе. Длинный, так зовут персонажа, должен был выступить на совете племени, однако получает 2 стрелы в спину. Подозрение падает на художника, мечтателя, странного человека для того времени, которого именуют ушастым. А как ты думаешь, кто его убил? Наверное, кто-то из племени скорпионов. 2 стрелы в спину, это ведь их обычай. А вот поговаривают, что стрелы-то были наши. Ушастый, которого хотят убить, которого подставляют, да, ему предлагает глава рода бежать для того, чтобы он спас свою жизнь, да, чтобы его не убили, зная о том, что его собираются убить. И он говорит о том, что я не хочу, я хочу здесь жить и умереть здесь, там, где вот моя сестра здесь, которая умерла. Там, посмотри, какие деревья, вот видишь, как птицы поют. А глава рода ему говорит, они и там поют, там такие же деревья. Он говорит, нет, здесь особенные. Пьесу играет в лесу. География необычная. Вместе с актерами неповторимую атмосферу создает и назойливая машкара, упорно играя свой спектакль. Звук, свет – все было идеальным. И это тот случай, когда есть реальная возможность воссоздать роковую историю про убийство. А знаешь ли ты, человек боя, если луна увидит кровь, пролитую его же сородичем, этот человек должен обязательно умереть. Сначала умрешь ты. Необычный творческий эксперимент от Русского музыкально-драматического театра Ингушетии проходит в рамках проекта «Легенды Ингушетии». Артисты признаются, что как только идея пришла им в голову, они тут же принялись за ее реализацию. В декорациях живой природы работать сложнее, но все неудобства ушли на второй план. С их слов, пьеса просто создана для постановки на свежем воздухе. Там еще небольшой подъем, листья настоящие, да, и кто-то может споткнуться там, где он это не делает в театре и так далее. Какие-то такие вещи, конечно, они были, и в этом и есть весь интерес и весь этот смак того, что происходит именно там. Ребята там приспособили клетку, куда там подвесить ее на деревья, и, а мы получили огромное удовольствие. Я думаю, что зритель, который был там, тоже получил большое удовольствие, потому что это было что-то новое и необычное. Спектакль в горах, как новая форма креативного искусства, гарантирует социальную дистанцию, которую так необходимо соблюдать на сегодняшний день. Под открытым небом артисты театра планируют выступить еще не раз. Хава Газикова, Магомед Дидигов. Новости 24.